Вечер у камина. Безобидно, как все хорошо. А где-то бушует дождь, бушует гроза. Вечер у камина. Ой, а тут буря. Что-то все крутит, искры летят. Вот вечер у камина. Вечер у камина. Но если прислушаться, что кругом не совсем все спокойно в этот вечер у камина. Отблески, где-то гроза, где-то бушует, ливень. Вечер у камина. Ну, на ночь. В самом дальнем углу беседки. Вот. Потому что заливает все. Буря. Вечер у камина. Вот такой специфический вечер у камина. В деревне Пасынки на озере Нарочь. Вроде бы было все хорошо. 10 минут назад было все спокойно. Пришла мама и говорит, что-то затянуло тучами небо, а дождя нету. И буквально через несколько минут пошел дождь. И вечер у камина. Хороший вечер у камина. Ну и слушайте непогоду. Какая тут бушует, непонятно. Вчера птички пели. Хорошо было. А сегодня вот дождь. Метет, сейчас сдует нас. Мы не знаем, что там происходит наверху. Но порывы ветра такие, что я в дальнем углу беседки. Летят брызги, ветрище. Деревья прямо это самое. И вот, ну, отблески, все. И сидим у камина. Вечер у камина. Да, кто-то тут еще пожаловал. Молния, гром. Это все гости на наш вечер у камина. Улица. Что там происходит? Что происходит в этой темноте? Отблески какие-то там, инопланетяне, там еще кто. Кто тут с нами празднует вот это вечер? Пятничный вечер у камина. Пятница 6 июня 2013 года. Вечер у камина. Да, со спины заливает дождь, несет что-то. Вот. Огонь прямо там мечется. Ага. Наша беседка, Нарочь, Пасынки, вечер у камина. Нарочь, Пасынки. Только что где-то рядом ударила молния. Пронесло. Вечер у камина. Допиваем пиво Бобров. Сейчас мы заложники этой беседки, заложники этого огня. Нам никуда не деться. Пока не догорят поленья,
никак не уйти. Ну и пока не кончится ливень этот, тоже туда мы можем уйти. Идем. Наслаждаемся жизнью. Наслаждаемся общением с природой. Прямым соприкосновением с бурой. Или еще с чем-то там вот. С непогодой какой-то. Ну, что-то там. Погода всегда хорошая. Одежда может быть не по погоде. Ну, одежда нормально. Комариков как ветер сдул, так и он точно сдул. Ну, камин. Рядом игра каких-то огней. Инопланетяне. Вот там буйствует непогода. Мы под крышей. Ну, в относительной безопасности. Вот. Все мечется, рвется. А мы у камина. Ну, тепло. Нарочь, пасынки, беседка. Я у камина. Горит огонь. А то, что бушует вокруг, это экзотическое дополнение мира ощущений, мировосприятия. Хорошо, что мы живы, хорошо, что мы живем, хорошо, что есть у нас Нарочь, хорошо, что есть у нас деревья пасынки, хорошо, что у нас есть дом, хорошо, что есть эта беседка, хорошо, что есть этот камин. И все остальное нипочем. Нарочь, Родина, Нарочь, пасынки, Родина, камин, Беларусь. Это мы, это все наше. Ну, и камин. Огонь. Что-то есть жизнь, но без огня, наверное, не было бы людей, то есть нас, потому что мы сумели приручить огонь, поэтому он до сих пор наш союзник. Пока есть огонь, пока горит огонь в камине, пока есть дрова, мы живы. Жизнь продолжается.